Это используют в качестве подсластителя в корейской кухне или пьют с водой как чай, в зависимости от того, что было употреблено. Прежде всего для обоих рецептов понадобится простерилизованная стеклянная тара. Можно поставить банки вниз горлом в воду или пропаривать. И не забудьте положить крышки. Пропариваем 10 минут и затем обсушиваем при комнатной температуре. Итак, сначала сделаем сироп из перцев чили. Можно использовать зеленый перец чили или красный перец чили, и, собственно говоря, их вместе тоже можно. Мы должны помыть перцы и обсушить их так, чтобы на них не было никакой влаги. Можно сделать это при помощи обтирания чистым текстилем или просто подождать, пока они сами по себе обсохнут. Как я и говорила, можно использовать либо один вид перца, либо вместе, либо сделать их по отдельности. Покажу, как можно нарезать их двумя способами. Первый – это нарезать их кольцами. Не делайте кольца слишком тонкими и не вынимайте семена. Это первый вариант. Второй вариант. Для этого мы должны будем снять с перцев кончики, потому что на них может остаться влага. Затем мы разрезаем каждый перец напополам вдоль, семена не вынимаем. И можно либо порубить перцы ножом, либо перемолоть в блендере. Но не делайте кусочки слишком маленькими. Я делаю это ножом, потому как в блендере достаточно сложно мне контролировать их размер. Если вам будет жечь руки, то наденьте перчатки, а это вполне может быть. После того, как мы нарезали удобным нам способом перцы чили, мы помещаем их в какую-нибудь глубокую емкость, удобную для перемешивания. И затем добавляем сахар. Можно белый сахар, можно коричневый сахар. Сахар берется в пропорции 1 к 1 к перцам чили. Засыпаем перцы сахаром в приведенных пропорциях. И затем все хорошо перемешиваем. Для перемешивания используйте сухие деревянные ложки. Не делайте это мокрыми ложками или железными ложками. Нам нужно исключить попадание всяческой влаги. После того, как мы хорошо перемешали, по зеленым перцам чили, поскольку они были мелко нарезаны, мы уже сразу увидим, как начал появляться сок. И мы закладываем полученную массу в простерилизованную и уже обсушенную емкость. Это могут быть банки, это могут быть контейнеры. Затем мы сверху насыпаем еще сахаром. Закрываем банку плотно крышкой и храним в холодильнике. Уже по истечении 5 дней можно употреблять. С красным перцем чили мы поступаем совершенно абсолютно по такой же схеме. Всю полученную массу мы закладываем в простерилизованную обсушенную банку, затем сверху оставшееся пространство мы засыпаем сахаром, плотно закрываем крышкой, храним в холодильнике, уже через 5 дней можно употреблять. Кстати, как употреблять все это, что мы сегодня готовим, вы увидите в новом видео через 5 дней. И теперь приступаем к чесночному сиропу. Нам нужно чеснок почистить, помыть и обсушить. Можно обсушить текстиль, можно просто подождать, пока они сами по себе, естественно, обсохнут. Мы должны обрезать у долек чеснока тупой кончик. После этого мы либо перемалываем, либо рубим чеснок ножом. Но, как и в предыдущем случае, не делайте кусочки слишком маленькими. Я делаю это, так как мне удобнее, ножом. В блендере мне сложнее контролировать, насколько мелко перемолится. И, значит, основная пропорция: на 500 грамм чеснока 400 грамм меда и 1 столовая ложка порошка корицы. Я делаю маленькие баночки, поэтому здесь вообще, в принципе, сейчас все делаю на глаз. Вам привела пропорции на большие объемы. И вы можете либо использовать сироп, например, сироп агавы в Корее используют сироп зерновой, или же можете использовать мед. Сегодня я использую мед, заливаю корицу и чеснок медом и все хорошо перемешиваю.
Как и прежде, мы используем деревянные ложки сухие. Затем, все хорошо перемешав, мы укладываем полученную массу в простерилизованную и обсушенную банку. Закрываем крышкой и храним в холодильнике. Можно употреблять уже через 5 дней. Если хотите употреблять это как чай, то тогда через месяц хранения. И сейчас я буду показывать, как можно красиво все это оформить. Например, когда уже процесс ферментации закончится, вы можете сделать очень красивый подарок своим близким. Надеюсь, вам было интересно. Лайкайте, подписывайтесь, поделитесь этим видео с тем, кому это может быть интересно, и не пропустите через 5 дней видео о том, что мы будем с этими сиропами готовить.